Учение света, не учение тьма. Эта народная мудрость для студентов русского отделения стала уже девизом. Патимат Магомадова с детства мечтала стать учителем, поэтому учебе она старается уделить каждую свободную минуту. Я считаю, что профессия учителя – это очень благородная профессия, и наша республика нуждается в хороших дипломированных учителях, так как хороший учитель, от него зависит национальное будущее нашей республики. Сегодня выбранная девушкой профессия является довольно востребованной среди абитуриентов ЧГУ. В списке наиболее популярных специальностей также лидирует юриспруденция, медицина и экономика. Согласно статистике Министерства труда, число безработных, стоящих на учете в органах службы занятости, составляет 96 918 человек, а вакансий сегодня 2895, в основном на врачей и учителей. Из этого следует, что без работы студентка точно не останется. Я вам скажу, что с начала года только на 17 тысяч сокращено число безработных. И это отметил в своем выступлении глава республики, что работа ведется большая в этом направлении. Конечно, одному Министерству труда это не под силу. Нам помогают и работают вместе с нами многие ведомства во главе с нашим правительством. А это студент второго курса. Учится молодой человек на сварщика. По его словам, эта профессия ему в жизни обязательно пригодится. Однако в будущем Самрудин Ражапов хочет получить и высшее образование. Я выбрал эту профессию, потому что профессия сварщик тебе никогда не помешает. Сейчас и в будущем. Я в дальнейшем хочу поступить или учиться на следователя. Если у меня на следователя не получится, у меня будет диплом сварщика. И по этой профессии я пойду на работу. По словам руководства Чеченского технологического техникума, профессии сварщика, электрика среди учащихся школ довольно популярны. На одно место здесь подают заявку 3 человека. У нас даже бывает очень большой перебор. Мы помогаем им на работу устраиваться, и у них никаких проблем не бывает. Именно вот сварщики, автомеханики, электрика у нас вообще не бывает никаких проблем насчет устроиться на работу. Сегодня наблюдается тенденция снижения уровня безработицы, ведь по состоянию на 2014 год зарегистрированных безработных было более 128 тысяч человек. К концу года их количество снизилось до 99 500 человек. По поручению главы Чеченской республики Рамзана Кадырова в республике проводится целенаправленная работа по улучшению ситуации на рынке труда. Сегодня реализовываются многочисленные государственные и инвестиционные программы, которые позволяют создать новые рабочие места. В республике ведется работа по созданию индустриальных парков, по созданию особых экономических зон. В настоящее время отобраны инвестиционные площадки, на которых будут реализовываться перспективные инвестиционные проекты. За счет государства подводится инженерная инфраструктура, и за счет реализации этих перспективных проектов также планируется создать более 250 рабочих мест. В общем, можно сказать, что в планах на ближайшие 3 года у нас в планах создать около 50 тысяч рабочих мест. Тенденция снижения безработицы позволит студентам трудоустроиться по своей специальности по окончании учебы. В поисках подходящей работы помогают трудовые отделы вузов и СУЗов. Нам Министерство труда и занятости ежемесячно пересылает те вакансии, которые поступают к ним. Мы налаживаем контакты с работодателями, устраиваем круглые столы, где наши выпускники могут заранее, еще будучи студентами, познакомиться со своими работодателями, узнать их требования. Они приглашают наших студентов на стажировку, выбирают среди них. В ближайшие 3 года за счет реализации экономических проектов в регионе также планируют создать около 50 тысяч рабочих мест. Об этом сообщают в Министерстве экономического, территориального развития и торговли Чеченской Республики. Луиза Хатуева, Адам Чекуев, Дани Хавхаров. Новости.